Вот она, загруженность пляжей Железного порта. Люди есть, люди под зонтиками, люди отвисают. Вот такая вот загруженность пляжа в Железном порту. Местами арбузу негде упасть. Прости, что мы так долго. Ой, какая классная! Так, ну что, ребята, кидаем футболочку в наш кемпинг-лагерь. Вот он, добро пожаловать. Как бы мы сейчас идем купаться на море. Вот она, радость пребывания на пляже Железного порта. Вот он, Железный порт. Во всей красе, друзья. Да. За нами вот такие горки классные. И вон подтверждение, что мы в Железном порту. Вот это железное здание. Что самое главное, почему же мы приехали? Мы приехали на море. Давайте ближе к делу. Водичка колошматит, но вот такая вот прозрачность. Вот вы ее видите. Видите ногу, видите прозрачность водички. Вот такая вот. И волнишка нас встречает. Волнишка встречает. И сначала хочется зайти. Опа, и вот она уже вторая мель. Так быстро. Было по колено, а стало ниже колен. Так. На вот этих вот побережьях всех, что мы обзоры делаем. Вообще глубиной мало кто может похвастаться. Я помню в Крыму, там на Риге, вот есть такое Щелкино, там на Риге именно, заходишь и сразу по шею, как бы. Для тех, кто не любит долго заходить в море и париться. Опа. Так, а мы с вами уже в пучине морской. Ух ты, вода теплая, короче, вот там. А тут был такой вот холодненький поток, но вот здесь прям горячая такая, ну, теплые такие конкретные потоки вот такие вот здесь проходят. Обалденно. Водичка по ногам. Мы идем в Железном порту по пляжу. Сейчас пройдемся, посмотрим, как тут дела. Солнечный день. Уже ощутимо украинцы приехали на курорты. Почему украинцы? Потому что, я так понимаю, еще закрыты наши границы. Вот сейчас посмотрим, что тут по пляжу. Пройдемся до тех bungalок минимум, а может и дальше, сейчас посмотрим. С нами тут друг идет тоже. Ты купаешься, друг? Да, я купался. Как твои ощущения? Вода сегодня теплая, скажи. Конечно, да. Очень теплая. Вот тут вот так вот аквапарк сливает воду с этих горок. А вот эти вот ребята с рятувального поста в микрофон тут рассказывают, как круто кататься на банане. Вон уже полетело, да. Ребятки, вот они рассказывают. Ребятушки, они всегда говорят. Друзья, Вот. подходите к нам. И вот еще слив идет. Миша вот тут нарисовал такое художество, а мы именно двигаемся дальше. Смотреть, что у нас на пляже. Вот так вот у нас вот такое вот подобие пирса, только из живых камней. И вот эти мощные камни ласкают ласковые волны. Как бы волнорезы такие у нас здесь естественные. Пойдемте дальше. Миша, пошли. Вот тут Салимар бар. Вот тут гостиница Салимар. И возле нее вот такая вот ситуация здесь. Кстати, пользуясь случаем, хочу сказать, что Красное море красное из-за того, что там много волнорезов. Вот у нас кровь, а у моря есть специальная жидкость. И вот из-за волнорезов лежит море, и у него такая вот жидкость выделяется красная. Да, и получается Красное море. Так, катамараны почем? Миша, ты знаешь, почем катамаран? 200 гривен час. 200 гривен час. Вот они, катамараны в Железном порту. Самые доступные цены по катамаранам именно в Железном порту. Там вот дети купаются на матрасах. Из-за этих камней смотрится, как будто из-за скал, короче. Шезлонги только для отеля, тут предупреждено. Кстати, хочу сказать тут, что катамараны вообще стоят в сезон чуть поменьше. Ну, в самый-самый сезон, самый пик сезона. Да. Потому что много конкуренции. А вон эти F1 гонки. Тут можно устроить на катамаранах.
И вот такой вот каменный гротик у нас здесь образовался. Это грот наоборот какой-то, ну не настоящий грот как бы, ну какой есть. Вот, у нас такой сейчас в распоряжении. Вот так вот волна бьет и захлестывает. Чем дальше в лес, тем больше камня. Вот уже тут раз вот такой вот пирс, два вот такой вот пирс. Вон девочка набирает брызгалку. Интересно. Вот такая вот загруженность пляжа в Железном порту. Местами арбузу негде упасть. Вот мы уже с вами почти окунаемся. Но мы не брали сейчас с собой водный бокс, поэтому окунать камеру мы не будем. Мы будем вот так окунаться. Опа. Вон люди купаются, здесь уже нормально. По шейку можно приседать, плавать. Вот так вот. Особенно для тех, кто просил больше моря. Больше моря. 100% моря. 200% моря. Вот эти штучки намело. Вот такие вот водоросли. Но их может и не быть. Другой день, я имею в виду. А этот пирс такой не облагороженный. А следующий пирс просто сказочный. Со всякими бунгалками. Мама идет навстречу, оставив Мишу за няньку главную. Вон наш лагерь, кемпинг. Ну что, водичка теплая, да? Просто супер. Мелко, да. А там вот прям классно, потоки есть, вот горячие потоки. Да? Чуть-чуть дальше заходишь и начинаются горячие потоки. Ну вообще прикольно. А ты что, уже именно загорела, я смотрю, да? Да, тут такое дно, это как Мальдивы просто. Мальдивы просто. Чуть-чуть переколошмаченные, но ничего. Это по заказу посетителей, мы именно находимся подольше в море. В общем, прикольненький курорт, этот Железный порт, так что советую его посетить. Для разнообразия киевлянам не только надо ехать на Задоку, но и сюда тоже неплохо приехать и посмотреть для сравнения, для настроения. Вот так вот, да? Волна именно остановила этот монолог в одни ворота, как бы. Женщину ничто не может остановить, кроме волны. Все, мама именно уже пошла купаться, я так понимаю, да? Опа! Пойдем поплаваем, ребята. Количество людей явно увеличится во второй половине дня. От всяких синоптических гуру, вот, смотрите, 24 градуса и жуткая гроза с дождем. Вот она, эта гроза с дождем. Вот, лицезрейте этот именно грозовой, штормовой беспорядок.